Проснулись люди, и вот они идут на свои поля, к своему труду. Солнце смотрит на них и улыбается. Оно лучше всех знает, сколько сделано людьми доброго на земле. Оно когда-то видело ее пустынной. Они превосходно работали, наши предки. Есть за что любить и уважать великую работу, сделанную ими всюду вокруг нас.